Изготавливаю вот такие очаги, паровой камин, паровой очаг, кто как называет. Данный экземпляр 1,20 м с линией огня 1,2 м. Здесь сенсорное управление, управление через Wi-Fi, умный дом, через телефон, кому как хочется. Можно делать со звуком, можно делать без звука, с разные режимы комплектации. Можно делать с углями, с мерцающими, с деревяшками. Делаю на заказ. Максимально реалистичный эффект огня. Красиво и полезно.